документов разного характера, вы, конечно, можете знакомиться и с произведением Жака Алена Миллера. Я желаю вам совершенно потрясающего вечера. Его, конечно, стоит, и передаю микрофон господину Даниэлю. Merci beaucoup donc de cet accueil de l'Institut français. Большое спасибо за прием, который нам оказал французский институт. La NLS, la nouvelle école lacanienne de psychanalyse, et la Fondation du Champ Freudien sont très heureux de vous proposer cette série. Как новая лакановская международная школа, так и, собственно, наша психоаналитическая организация очень рада возможности Cette série exceptionnelle de 3 conférences. и провести здесь эту серию, замечательную серию из 3 лекций. 3 leçons d'introduction à la psychanalyse. Которая своего рода введение в психоанализ. Tel est le titre choisi par Jacques-Alain Miller Заглавие это выбрал Жак Ален pour nommer cette première intervention de sa part en Russie. Он выбрал это название для своего первого выступления в России. Et ici, à Saint-Pétersbourg. И здесь, в Санкт-Петербурге. Je remercie l'Institut français, son directeur et la directrice de la médiathèque de leur accueil et d'avoir organisé cette première conférence. Я еще раз благодарю Французский институт, его директор библиотеки за организацию этой конференции. Je remercie nos collègues du groupe du Champ Freudien Russie, de Saint-Pétersbourg, de Moscou et de Новосибирск qui m'ont aidé à organiser cette série de conférences. Вот я тоже благодарю своих коллег из Фрейдова поля, Новосибирска, Москвы и Петербурга, конечно, за помощь в организации этой встречи. Mais je remercie surtout Jacques-Alain Miller d'avoir pris cette initiative de ce voyage. И, конечно, в первую очередь я благодарю Жака Миллера за проявленную инициативу, поскольку именно при его инициативе этот визит состоялся. Signant ainsi tout l'intérêt qu'il porte au développement de la psychanalyse et à la formation des psychanalystes en Russie. А также за тот интерес, который вызывает у него развитие и формирование психоанализа в России. Jacques-Alain Miller est psychanalyste à Paris. Он является психоаналитиком, работает в Париже психоаналитиком. Il est le directeur du département de psychanalyse de Paris 8. Он является руководителем отделения психоанализа в университете Париж-8. Il a fondé l'Association mondiale de psychanalyse, Основателем Всемирной ассоциации психоанализа, qui regroupe 8 écoles dans le monde, dont la NLS. Которая включает во всем мире 8 различных школ, в том числе и НЛС, Новолокановская школа, действующая в Европе. Et il a la responsabilité de l'édition de l'œuvre de Jacques Lacan. И также именно он отвечает и руководит изданием трудов Жака Лакана. Je vais lui passer la parole en disant que la traduction donc est assurée par l'exemple Chernogazov, И я сейчас передаю ему слово. qui est le traducteur des séminaires de Lacan en russe. Да, переводить буду, собственно, я сначала. Il y a une librairie avec les ouvrages de Jacques-Alain Miller. Здесь Jacques перед вами Lacan. есть небольшая, книжный магазинчик развернут, вы можете купить произведения как Лакана, так и Жака Миллера. Et en particulier un fascicule qui a été fait pour cette occasion qui regroupe 4 textes de Jacques-Alain Miller. В частности, небольшую, изданную по случаю на этого визита брошюру на русском языке, которая включает 4 текста Жака Миллера в русском переводе. Je vous présenterai les 2 prochaines conférences à la fin de celle-ci et je passe tout de suite la parole à Jacques. Вот я в вторых 2 лекциях я скажу сразу время, а сейчас передаю слово Жаку Миллеру. Bonsoir. Добрый вечер. Je vais vous dire la vérité. Я скажу вам правду. Il y a 2 heures, 2 heures et demie, j'étais encore dans l'avion. 2,5 часа назад я был еще в самолете. Venant de Paris. Летел из Парижа. Dans ces 2 heures de temps, В
в эти 2 часа je vais échanger 3 mots avec 3 personnes de Saint-Pétersbourg. да, мне довелось обменяться словами, перекинуться 2 словами с 3 людьми Санкт-Петербурга. Un mot avec Irina, un mot avec Anna, Это ты петербуржцы, это Ирина и Анна, которые встретили меня. et un mot avec Sharon Plaza. А, ну, и Donc, il m'est très difficile de vous parler à vous. поэтому мне довольно трудно говорить с вами, L'intérêt que vous avez. которые позволят мне немножечко что-то узнать о том, что интересует вас. Donc, je commence par vous demander de me pardonner, Потому что я для начала прошу вас прощения parler seulement à une abstraction de vous-même. за то, что говорю не с вами, а с абстракцией, с вашей абстракцией. Mais la psychanalyse, en revanche, je la connais beaucoup mieux que Saint-Pétersbourg. Но зато я гораздо больше знаю о психоанализе, чем о Санкт-Петербурге. Je vis dans la psychanalyse Я в нем живу depuis longtemps. уже давно. Je suis d'ailleurs content de venir à Saint-Pétersbourg parce que ça me permet de sortir de la psychanalyse. Отчасти мне хочется... Я рад, что приехал в Петербург, потому что это позволило мне выйти из психоанализа в какое-то время. Mais c'est encore pour parler de la psychanalyse. Но опять же для того, чтобы о нем и говорить. Mais cette fois-ci, j'espère d'une façon très concrète. Но на этот раз мои надежды носят характер очень конкретный. Alors je vous ai proposé une question très générale, qu'est-ce que la psychanalyse? Вопрос, который я хочу обсудить, очень прост. Что такое психоанализ? Et j'ai une réponse. У меня есть ответ. Je vous la donne sans attendre, Я даю вам немедленно. et ce sera ma thèse numéro 1. Это будет мой первый тезис. La psychanalyse, c'est une pratique, Психоанализ – это практика. c'est une façon de faire, Это способ обращаться, c'est способ действия. c'est une façon de faire avec la parole. Это способ обращения со словом. C'est une pratique qui introduit une autre façon de parler. Это попытка ввести новый способ говорить. Un autre mode de dire. Другой способ разговаривать. Un mode de dire pour celui qui est le patient et un autre mode de dire pour celui qui est l'analyste. Это же не один способ говорить, который для пациента, и способ говорить свойственный аналитику. Et ce sont des modes de dire qui sont très différents de ceux qu'on emploie dans la vie courante. И оба эти способы сильно отличаются от тех, которыми мы пользуемся в обычной жизни. Ma thèse numéro 2, la voici. А вот и мой второй тезис. C'est que la psychanalyse est une pratique avant d'être une théorie. Дело в том, что психоанализ – это практика прежде, чем теория. Évidemment, j'ai commencé par lire, dans mon jeune temps, j'ai commencé par lire les théoriciens de la psychanalyse. Раньше, еще в молодости, я читал теоретиков психоанализа. Mais en fait, dans la psychanalyse, la théorie est secondaire. Но на самом деле психоанализ и теория – дело вторичное. Elle vient après la pratique. Она следует за практикой. Elle se mesure à la pratique. Практика служит ей конкретно. Et la pratique a sa consistance et sa cohérence propre. У практики есть своя собственная, она состоятельна, независимо от теории. У нее своя собственная состоятельность. Et pour cette raison, la pratique est relativement indépendante de la théorie. Именно поэтому практика относительно независима от теории. Il y a des psychanalystes qui ont des théories différentes, Есть разные теории психоанализа. mais en général, ils reconnaissent que leurs collègues Но обычно психоаналитики признают, что их коллеги
même s'il est égaré, Тоже, если они заблуждаются с этой точки зрения, вы можете знать, что-то в слове написано, только когда начнете его листать. et pour ça, il y a une seule méthode qui est de parler. Поэтому нет одного какого-то единственного метода говорить. De raconter ce qui vous vient comme ça vous vient. Рассказать о том, что вам приходит в голову и каким образом. Eh bien, la psychanalyse, au moins au début, ça fait beaucoup de bien. Вначале психоанализ обычно приносит много хорошего. Quand elle est indiquée. Когда он Indiquée au sens médical, quand elle est показан appropriée. по медицински показан. Et c'est pour ça que je suis assez pour qu'on essaye la psychanalyse. Je suis pour que quelqu'un essaye la psychanalyse. Кто-то может человек Mettre à l'épreuve. испытать это для себя. Oui. On fait beaucoup de se demandes maintenant aux И psychanalystes. сейчас очень часто к психоаналитикам обращаются. L'enfant qui ne travaille pas bien à l'école, Есть дети, скажем, у которых не успевают в школе, celui qui est turbulent, больные или la sœur qui pleure, la sœur qui pleure, la sœur qui pleure, сестра, которая плачет, или le mari qui est déprimé. какой-то муж в депрессии. Et quand j'étais plus jeune, je trouvais que Когда au я был fond, моложе, tous ces cas-là n'étaient pas pour l'analyse. мне казалось, что когда я был моложе, что все это на самом деле психоанализ, не по части психоанализ. Je veux dire, j'étais très exigeant dans la sélection des patients. С другими словами, я был очень требователен к выбору пациентов. Et puis, avec le temps, А потом j'ai changé. со временем я изменился. D'abord, en France au moins, Ну, во Франции, во-первых, по меньшей мере, по крайней мере, les gens considèrent que faire une psychanalyse, c'est un droit. многие считают, что это просто обязанность сделать, пройти психоанализ. Un droit de l'homme. Просто, они считают это правом человека. Vous savez, le droit de l'homme, c'est une spécialité française. Знаете, что права человека французы придумали. Les Français ont inventé ça à la fin du XVIIIe siècle. В конце 18 века придумали. Et donc, si vous dites à quelqu'un la psychanalyse n'est pas pour vous, Поэтому, если кому-то скажут, что психоанализ это не ваш, не для вас, ils se sont insultés. вы его обидите, оскорбите. Donc, pourquoi l'insulter? Почему? Зачем тогда обижать? Il veut se servir d'un analyste. Он хочет воспользоваться услугами аналитика. Et parfois, on peut se servir d'un analyste pour autre chose que pour une analyse. Non, On mais ne tant peut pas que en je- faire une vraiment. Может, он хочет воспользоваться им не для анализа, для совсем других целей. Donc, voilà déjà une première raison pour élargir la sélection des patients. Вот это уже аргумент в пользу того, чтобы Et puis, группу пациентов расширить. deuxième raison, А вторая причина c'est que la rencontre avec un analyste, то есть в том, что встреча с аналитиком, le waterboarding psychanalytique, вот это вот уборение, это пытка психоанализа, ça peut avoir des effets extraordinaires très rapidement. может иметь неожиданные, очень внезапные последствия. C'est quand ça dure plus longtemps que ça devient plus difficile. Когда это длится дольше, становится труднее. Quand ça dure plus longtemps, en général, il faut que le patient accepte d'aller plus mal. Обычно, когда это длится дольше, нужно, чтобы пациент смирился с тем, что ему становится хуже. Au fur et à mesure qu'il découvre plus de vérité. Хуже по мере того, как он узнает о себе все больше и больше правды. Au fur et à mesure où sa plainte se simplifie et ses symptômes se densifient. И по мере того, как его жалобы упрощаются, а его симптом становится все более ярко выражен. Mais au début, Но вначале ça peut être formidable. это может наоборот идти очень хорошо. Et même Lacan disait que Лакан даже говорил, что tous les effets thérapeutiques de la psychanalyse
что все терапевтические эффекты, получаемые в анализе, on les obtient les 3 premiers mois. их получают за первые 3 месяца. Et après, c'est autre chose. А потом это превращается Après, в c'est совсем autre другое. chose que les effets thérapeutiques. Потом уже следует то, что уже не терапевтический эффект. Et donc, voilà la deuxième raison qui fait que je pense, maintenant, à la différence de mon jeune temps, И вот это вторая причина, по которой сейчас, в отличие от своих юных лет, qu'on peut inviter le public à essayer l'analyse. я думаю, что можно привлекать и приглашать людей и публику к тому, чтобы они проходили анализ. J'ai l'air de faire de la retard. Это этап. Реклама, получается, у меня. Pour la psychanalyse. Реклама. Au fond, je n'ai jamais dit ça, juste avant. Вообще, я обычно этого не говорю. C'est la première fois que je présente les choses comme ça. Но я в первый раз представляю вещи таким образом. C'est justement parce que je suis à Saint-Pétersbourg Потому что я в Петербург приехал. pour la première fois, Первый раз. pour la première fois en Russie. Первый раз в Россию, собственно. Et donc finalement, vous êtes devenu maintenant un peu plus concret pour moi déjà. Ну вот, вы уже стали для меня, приобрели для меня какую-то конкретность. Merci. Большое спасибо. Merci Alexandre. Merci à Alexandre Chamberson. Au revoir. Voilà. Il est maintenant le moment de poser une question. Так что теперь, да, наступило время вопросов. Est-ce que vous avez pu suivre la conférence de la présidente? Я спрашиваю, мог ли я слушать лекцию ее переводя? Разумеется, нет. Я преувеличу. Существуют такие основополагающие моменты классического психоанализа, как сказано, типа функции переноса, понесения. Вот как господин Лев к этому Qu'est-ce qui est drôle là? Что смешно? Скажите, пожалуйста, а бывает вред психоанализа? Qu'est-ce que psychanalyse peut nous Est-ce qu'il y a des cas où le psychanalyse
ощущение здоровья. Это В конце концов, человек, что-то поняв в себе или узнав о себе что-то такое, ну, в конце концов, не знаю, теперь не лезет, приносит себе потом вред. А вот Je vais déjà répondre à celle-ci, à ces deux questions. Я сразу отвечу на этот вопрос. Oui, le complexe d'Oedipe, le transfert. Je me suis passé de tous les grands concepts de la Конечно, когда psychanalyse. я говорю сейчас о психоанализе, действительно обошелся и не упомянул во всех этих основных его поднятиях. J'ai, à part de mentionner l'inconscient, Ну, я сказал о бессознательном, упомянул его. parce que j'ai essayé de donner une sorte de phénoménologie élémentaire de la séance Я пытался analytique. представить вот такую элементарную феноменологию психоаналитического сеанса. De la matière de l'affaire. Материи самой. Là-dessus, c'est tout de même à partir de là que viennent s'édifier des constructions conceptuelles. На этом, конечно, на этом основании зиждется и строятся разные концептуальные уже теории. Voilà. Freud a constaté que le patient, d'abord, voulait revenir bien au-delà de la consultation médicale, des exigences de la consultation médicale. Конечно, Фрейд шел гораздо дальше, чем требовали того обычные условия медицинской консультации. Il s'est aperçu que, avec surprise, Он заметил, что с удивлением que le patient avait des sentiments très forts что à son endroit. по отношению к нему очень сильные чувства. Alors que Freud pensait être seulement un médecin qui cherche où est le mal, où est la maladie. В то время как вроде бы Фрейд всего-навсего был врачом, который пытался исправить болезнь. Il s'est aperçu que le psychanalyste devenait un personnage dans les rêves. Оказалось далее, что психоаналитик становится персонажем снах пациента. Ou que un rêve pouvait développer un incident qui avait eu lieu dans la séance analytique. И что сон может сыграть какую-то роль в самом психоаналитическом сеансе. Il a repéré que un certain nombre des sentiments qui étaient portés à des personnages de l'histoire du patient étaient reportés sur lui. Он обратил внимание на то, что некоторые вещи, о которых рассказывал пациент по отношению к другим людям, переносятся пациентом на него самого. Et il a rassemblé au fond ces phénomènes avec le concept du transfert. Собственно, понятие переноса и было тем, что объясняло эти явления. Tel que je le présente ici, le chemin va des phénomènes au concept. В том виде, в котором я представил это здесь, как бы речь идет о пути от феномена к самому, к понятию. Je n'ai pas fait un exposé de concept à concept. Я не пытался представить вам понятие, то есть идти от понятия к понятию. Je ne sais pas, il m'a semblé qu'il fallait d'abord assurer les fondements. Мне казалось, что сначала нужно как бы положить основание. Avant de construire les coupoles d'or, comme on voit à Saint-Pétersbourg. Прежде чем выстраивать на нем золотые купола, вроде как тут здесь. La coupole du transfert, la coupole du complexe d'Oedipe. В Петербурге много. Купол переноса, комплекс. Alors, les nuisances de psychanalyse. Теперь, что касается вреда, который психоанализ может принести. C'est terrible. Это ужасно. Un psychanalyste peut faire beaucoup de mal.
Конечно, он может принести множество неприятностей. Vraiment, quand on est psychanalyste, И когда вы психоаналитик, on pourrait porter un petit panonceau, можно, конечно, une petite enseigne, un petit panneau, можно, конечно, носить на себе такую, comme il y a sur les endroits de centrales électriques. такую табличку на себе носить. Oui, avec une tête de mort et danger. Следует носить себе табличку с черепом и скрещенными костями. Это опасно. Смертельно. Premièrement, Во-первых, il y a des cas où, dans les 3 mois, есть вещи, случаи, когда через 3 месяца on n'a pas du tout des effets thérapeutiques, никаких терапевтических эффектов нет, on a des effets catastrophiques. а есть только катастрофические эффекты. Par exemple, le déclenchement d'une psychose. Например, начинается психоз запускается. Et ça, à cause précisément de ce qu'il y a dans la psychanalyse d'une induction à la paranoïa. Это происходит именно потому, что в психоанализе есть своего рода такой путь к паранойи. Au fond, dans la psychanalyse, tout a du sens. Поскольку для психоаналитика все имеет смысл, Vous sortez dans la rue, вы выходите на улицу, vous vous dites, c'est pas par hasard que cette voiture vient de passer devant moi. вы видите, что эта машина проходит. On m'espionne. Вы меня видите, и Ça n'est pas par hasard que cette fenêtre vient de s'ouvrir. это не случайно открывается. Et le sens est partout. То есть смысл можно искать вообще во всем. Et ça peut, et je dis, dans les 3 mois, ça peut se passer. На это может хватить 3 месяцев. Il faut former des psychanalystes. Психоаналитиков нужно учить. Et des psychanalystes qui travaillent vite. Есть психоаналитики, которые работают быстро. C'est-à-dire qui, dans la première rencontre, doivent savoir qu'il ne faut pas essayer la psychanalyse avec ce patient. Психоаналитик вообще должен работать быстро. То есть он, по идее, он должен с первой же встречи сказать, нет, с этим пациентом работать нет. Justement parce qu'ils sont psychanalystes, Именно поскольку он психоаналитик, ils doivent pouvoir repérer ça. он должен это заметить. Et ce patient-là, on ne va pas le mettre dans le système psychanalytique. И это нельзя закладывать в психоаналитическую систему. Dire non, pas du tout. On va peut-être le recevoir. Другие скажут, нет, может быть, его можно понимать. Mais pour lui dire non, c'est un hasard. Но это случайность. Le patient va revenir en disant les voitures me courent après. Пациент все равно вернется и скажет, за мной машины ездят наружу. Et là, l'analyse va lui dire c'est peu probable. Аналитик может сказать, это маловероятно. À mon avis, vous devriez penser à autre chose. На мой взгляд, вам нужно думать о чем-нибудь другом. C'est pas une analyse. Это не анализ. Là, le tour de force de l'analyse, c'est au contraire de ne pas introduire ce patient dans l'analyse. В данном случае аналитическим актом будет как раз недопущение этого такого пациента в анализ. Il y a tel patient que je vois depuis 10 ans, Есть пациент, который я встречаюсь уже 10 лет, pour qu'il ne fasse pas une analyse. встречаюсь только для того, чтобы он Je veux dire, pour qu'il ne déclenche pas sa paranoïa. не начал анализ, для того, чтобы его паранойя чтобы параноический кризис у него не наступил. Je le reçois 5 minutes, Я его принимаю в течение 5 минут, une fois par semaine. раз в неделю. En général, il vient me dire il y a quelqu'un qui m'a regardé de travers, Обычно он жалуется, что на кто-то не так смотрит. mais je n'y fais pas attention. Я на это так не обращаю внимания. Je lui dis c'est bien, c'est ça. Говорю, D'accord. хорошо, правильно, так и надо. À la semaine prochaine. В следующий раз. Et ça l'empêche de déclencher sa paranoïa. Ça, c'est sa barrière au Это не caparazon. позволяет его паранойя начать. Alors, deuxièmement, Во-вторых, c'est aussi très dangereux, очень опасно, c'est surtout dommage, жалко de laisser les patients se noyer dans leurs paroles.
предоставить пациента как бы утонуть в собственной речи. Au lieu de ponctuer les lieux importants de leur esprit. Вместо того, чтобы отметить важные философские места. Et de leur permettre par là de reconstituer le système, l'ensemble des mots-clés pour eux. И сделав это, позволить ему таким образом составить такую систему ключевых для него слов. Donc, moi je trouve que les séances longues en psychanalyse ne sont pas productives. Я думаю, что как раз длинный сеанс психоанализа непродуктивен. Mais c'est mon avis à moi. Il y a d'autres Но это мое личное qui pensent мнение. différemment. Есть другие. Je pense que pour atteindre sa vérité, il faut des ponctuations rapprochées. Я думаю, что для того, чтобы пациенту легче было узнать истину о себе, необходима такая пунктуация. Причем, Il y a la place pour un débat. ну, это вещи, которые можно спорить. Troisièmement, В-третьих, c'est tout à fait vrai, верно, что, comme vous l'avez dit, как вы сказали, il faut mesurer la quantité de vérité qu'un sujet peut supporter seulement. необходимо как бы измерить количество той истины, которую сам субъект способен выдержать. Le souci thérapeutique doit conduire à doser l'accès à la vérité à la mesure des capacités du sujet. Терапевтическое усилие, в принципе, направлено на то, чтобы дозировать вот этот доступ субъекта к истине, в зависимости от его способности эту истину воспринимать. Sinon, ça entraîne des acting out, comme on dit, Если это не делать, то это приводит к отыгрыванию и к acting-out. c'est-à-dire de mettre en scène dans la réalité ce qui n'a pas été interprété dans l'analyse, Который состоит в том, чтобы воплотить в реальность то, что не было в психоанализе. ou des passages à l'acte, parmi lesquels il peut y avoir le passage à l'acte suicidaire. Это может привести, конечно, и к самоубийству. Il faut sans doute que le sujet ait une certaine pente. Надо чувствовать, что субъект к этому определенной наклонности. Le psychanalyste ne fait pas se suicider les gens à partir de rien. Il faut que les gens eux-mêmes Если кому-то aient un случается, point d'appel pour le suicide. если случается, что пациент кончает собой, то это происходит не из ничего. У него должны быть и бывают к этому определенные склонности. Ça, c'est une zone des plus profondes, il me semble, chez un sujet. Мне кажется, что это самая глубокая субъекция как бы область. Quelque chose qu'on appelle en français la joie de vivre. Что-то, что называется французским словом «joie de vivre», радость жизни. Comment vous dites en russe la joie de vivre, ça se traduit bien? Bon. Il y a une patiente, il lui arrive tous les malheurs du monde. Есть пациенты, которым случаются все возможные несчастья в жизни. Elle est plaquée par son amant, Ее бросил любовник, возлюбленный. un de ses amants. Et elle plaque Она un бросает, autre de ses amants. она бросает другого своего любовника. Elle perd son travail, Она теряет работу. son père meurt, Ее отец умирает. elle pleure. Она плачет. Mais au fond, elle se déprime. Ну, как-то благополучно это переживает. Je veux dire qu'elle a des problèmes, mais d'un tout autre ordre. La joie de vivre est une sorte, ça se maintient malgré tout ce qui se passe. У нее случается это все возможные несчастья, но радость жизни у нее остается. Moi, je suis plus déprimé qu'elle quand je l'entends. Я гораздо более депрессивный, чем бывает. Moi, je me dis, ça ne va pas tenir. Et Я ощущаю, это так не c'est une donnée presque transcendantale.
En tout cas, c'est une donnée transcendante aux accidents de la vie. Другими словами, вот это что-то такое, что трансцендентно действительно тому, что происходит в жизни, события в жизни. Et ça, si vous voulez, j'ai le sentiment que même si je faisais moi toutes les erreurs du monde, c'est quelqu'un où il n'y a pas de risque suicidaire. Что не обязательно это случается, если несчастье покончит с собой. Ce qui serait plutôt inquiétant, c'est une certaine froideur. Что как раз больше внушает беспокойство, это определенная холодность в человеке. Je crois quand même que c'est sous le registre de la joie de vivre. Я думаю, что это вот как раз вот касается этой вот регистра радости жизни. Et que c'est une donnée très primaire. Une donnée primaire. Это что-то первичное. Et quand à la place de la joie de vivre, il y a ce qu'on appelle une position mélancolique, Когда вместо радости жизни человек что-то свойственно не радость жизни, а скорее такая меланхолическая позиция, c'est très difficile par l'analyse de changer ça. то изменить это психоаналитику бывает очень сложно. On peut déjà le reconnaître, Он может это как-то опознать и l'isoler, выделить это, l'enrober, как-то облачить это во что-то и le sujet saura qu'il a ça en lui. Дать субъекту понять, что он может от этого дистанцироваться, но Et qu'il ne faut pas aller par là. что к этому приближаться не нужно. Un peu comme le psychotique qui sait qu'il ne doit pas accorder trop d'importance aux regards malveillants qui sont là. Как подобно психотику, который Regard malveillant, méchant. да, потом, Il sait qu'il ne doit pas accorder d'importance à ça. так что как психотик, который знает, что не нужно придавать значение каким-то опасным взглядам, Il ne doit pas se laisser aller à y croire. он должен позволить себе в это верить. Et quand un sujet a une position mélancolique, Когда субъект занимает позицию меланхолическую, ben, par l'analyse, il peut au fond se faire à ne pas aller trop dans cette direction, de ne pas se laisser glisser dans cette direction. нужно не дать соскользнуть и проскочить в этом направлении. Mais là, vraiment, c'est une zone joie de vivre ou position mélancolique. C'est vraiment les limites de l'action à la vie. Но я думаю, что это такая для аналитика предельная зона радость жизни, меланхолической позиции. Les faussaires sont de plus en plus habiles. Потому что фальсификаторы становятся все более и более искусными. Entre un sac de mouton véritable. Между настоящим Un sac Hermès.
vrai sac Vuitton. On connaît la marque Louis Vuitton. Alors, entre un vrai sac Louis Vuitton et un faux, Между настоящей маркой и поддельной c'est parfois très difficile de faire la différence. очень трудно отличить. Et la meilleure façon de faire la différence, Лучший способ это сделать, peut-être la seule, единственный, c'est d'aller acheter un sac Vuitton dans le magasin Vuitton. это пойти и купить ее в магазине. Et c'est ce que les gens font avec les psychanalystes. И обычно люди так и делают, когда идут в психоаналитику. Pour savoir avoir un psychanalyste d'une bonne marque, Чтобы получить надежного психоаналитика, ils vont les acheter dans telle ou telle école. его покупать в той или иной школе. Ou ils vont les acheter dans un supermarché américain, Или там, скажем, в американском супермаркете, ou ils vont l'acheter dans une école parisienne élégante, или в элегантной парижской школе. ou ils vont l'acheter à l'Institut de psychanalyse de Saint-Pétersbourg. А некоторые идут в психоанализ, в институт психоанализа в Петербурге. Donc là, les gens pensent qu'ils ont une garantie, Вот, и люди думают, что у них есть pas гарантия. absolue, mais au moins que c'est conforme aux critères de la marque. Не то, чтобы она была абсолютной, но, по крайней мере, она соответствует определенным критериям. Qu'est-ce que je connais, moi, Что я могу? comme pratique analytique? Значит, аналитической практики. Je connais la pratique analytique des gens qui viennent me raconter leur pratique analytique. Я знаю об аналитической практике только от тех, которые приходят и рассказывают мне свою аналитическую Ça практику. s'appelle les contrôles. Это называется контроль. En russe aussi, on emploie le mot contrôle. C'est comme les contrôles de qualité des Да, grandes потому marques. что это слово контроль качества. Swiss made. Там Швейцария. Donc là, j'essaye d'améliorer, selon mes idées, la qualité du travail des gens qui m'expliquent le leur. Я пытаюсь улучшить качество работы людей, которые объясняют в своей работе. La plupart sont des lacaniens. Большинство из лаканистов. Il y a certains qui appartiennent à d'autres associations. Но есть люди, которые принадлежат другим ассоциациям. Je respecte leur façon de faire. Я уважаю их способ. Et je suppose que s'ils viennent m'en parler, c'est pour que je les aide à ma façon. Я думаю, что если они приходят, то нужна какая-то от меня помощь. Et si je pense que ça n'a rien à voir avec la psychanalyse, je n'accepte pas. Je dis que je ne peux pas les aider. А если я думаю, что это не имеет отношения к психоанализу, я только говорю, C'est très difficile de dire ça dans l'absolu. абсолютно это никогда сказать нельзя. Mais ce qu'on peut savoir, en tout cas, Что de можно façon знать, radicale, что можно решить, но можно знать. c'est que ce qu'on appelle les psychothérapies, То, что называют психотерапией, ça n'est pas la psychanalyse. это не психоанализ. Quand, parce qu'un psychothérapeute, au moins tel qu'on emploie le mot en France actuellement, В всяком случае, я говорю психотерапевт в том смысле, который сейчас имеет во Франции. Leur principe, c'est quand même qu'ils excluent l'inconscient de toute leur affaire. Обычно они просто исключают бессознательные заснутые. Ils passent un contrat avec le patient Заключают свой контакт с пациентом, où ils se mettent d'accord sur le symptôme и они соглашаются с симптомами, qu'il s'agit de guérir, они достигают соглашения насчет тех симптомов, которые нужно устранить, et ils se mettent d'accord sur la méthode pour le faire. и относительно метода, которым они это будут делать. Ça, déjà, ça exclut l'inconscient. А бессознательное тут уже ни при чем. Parce que le vrai symptôme psychanalytique, Потому что настоящий психоаналитический симптом c'est celui qu'on ne sait pas. – это симптом, который вы еще не знаете. Quelqu'un vient vous voir en disant « je viens vous voir pour ça ». Приходит к вам человек и говорит, я прихожу к вам вот для этого. Mais parfois, ça ne tient pas une semaine, ce ça.
Но почти очень часто через неделю Et on découvre que le problème, le symptôme, il est tout à fait ailleurs. Мы обнаруживаем, что симптом, настоящий симптом, совсем другой. Là où le sujet ne savait pas que c'était son symptôme. Там, где субъект понятия не имел, что у него Et c'est pour существует ça que такой je симптом. disais qu'avec la psychanalyse, à un moment, on se met à aller plus mal. Именно поэтому я и говорю, что в психоанализе дела могут быть и хуже. Parce qu'on s'aperçoit que telle façon habituelle de vivre et de penser, Потому что человек замечает, что его привычный способ жить и думать est en fait un dysfonctionnement. фактически это не функционирует. On s'aperçoit que c'est un symptôme, que c'est un mal. Он обнаруживает, что это симптом, который существует, который его гложет. Alors, se mettre d'accord avec le patient au départ sur l'identité du symptôme, c'est une aberration pour un psychanalyste. Поэтому для психоаналитика ситуация, когда вы сразу же договариваетесь Donc о là, чем относительно того, что является вашим симптомом, для психоаналитика это ситуация абсурдна. c'est même pas une imitation d'un psychanalyste. Это даже, собственно, не имитация. Ça ne ressemble pas du tout. Это и не похоже на него. C'est pas du cuir, Все не похоже. c'est du sky, c'est du plastique. Это не кожа, это кожезаменитель. В ходе лекции вы сказали, что не существует коллективного бессознательного. А как же тогда вот современные французские психоаналитики относятся к теории Юнга и, может быть, их споры с Фрейдом, которые мы часто упоминали? Oui, je réponds tout de suite, mais c'est pas pour moi. Oui, je n'ai pas une très bonne opinion. Я не очень хорошего мнения Юнга. Et pas une très bonne opinion de la pratique, Не только теории, но и практики. surtout de la pratique. Даже в основном практики. Jung, en effet, croit qu'il y a des archétypes, Потому что Юнг действительно думает, что суть архетипы qu'il y a un grand dictionnaire существует symbolique de l'inconscient jungien, большой словарь символического бессознательного. et au fond, ça l'intéressait beaucoup plus que les petits détails des patients. На самом деле этот словарь интересовал гораздо больше, чем детали сообщений пациентов. Il disait, j'ai lu quelque part, enfin, qu'il faisait cette réflexion vers la fin de sa vie, Но в конце жизни я читал, я размышлял, que toutes ces histoires de Jack and Jill, что все эти истории, там, Ивана и Марья, de Jack and Jill, Джак и Джилл, ces histoires d'amour, все эти d'hommes, de femmes, всякие любовные истории, шашни, vraiment, ça ne l'intéressait plus du tout. это его больше совершенно не интересует. Ce qui l'intéressait, c'était Alinus et Anima. Интересует его анимус и анима. Bon, un psychanalyste, qu'il fasse des séances longues, qu'il fasse des séances courtes, А психоаналитик, независимо от того, короткий сеанс, длинный сеанс, il faut qu'il s'intéresse à Jack and Jill. ему нужно, чтобы он интересовался людьми. Et s'il s'intéresse à Alinus et Anima, А если его интересует il est en не rapport avec autre chose. Саша и Маша, а анимус и анима, Il est en rapport avec les grandes formes imaginaires de l'humanité. то предметом его становятся, собственно, вот эти воображаемые формы, Les grandes formes anthropologiques de l'imaginaire. антропологические формы воображаемого. Mais ça n'a rien à faire avec la psychanalyse. Но с психоанализом это не имеет уже ничего общего. La psychanalyse, c'est au niveau de la personne qui est là. А психоанализ всегда на уровне человека, который перед вами. Et on peut avoir toutes les formes imaginaires anthropologiques que vous voulez, А формы эти антропологические могут, воображаемые, могут быть любыми. mais
qui intéresse dans la psychanalyse, c'est la particularité de son discours à cette personne. Но психоаналитика интересует частности того дискурса, который происходит между ним и его пациентом. Donc, une fois que c'est distingué, И как только мы проводим это, que l'inconscient freudien, ce n'est pas l'inconscient freudien, как только мы говорим, что признаем, что Фрейдово бессознательное это не Юнгово бессознательное, tout est bien. все так и устаканивается. Mais je pense que... alors, il y a certains effets de guérison, en effet, Конечно, определенные случаи излечения могут быть любые, mais qui viennent plutôt des effets automatiques du fait de parler à quelqu'un qui vous écoute. С другой стороны, но они могут быть следствием просто того, что вы позволяете человеку говорить и слушаете его, даете свободу его речи. Le jungisme a eu un grand succès en Italie. Юнгизм, он очень был популярен в Италии, parce que justement il donne peu d'importance à la sexualité. и именно потому популярен, что он очень много значения придает сексуальности. Et ça convient très bien en fait. А Ватикану это нравится. Donc le jungisme a prospéré en Italie à l'ombre du Vatican. Поэтому под сенью Ватикана юнгизм в Италии действительно преуспевает. Donc je suppose que c'est conforme à l'inconscient collectif des Italiens. Возможно, что это соответствует бессознательному, коллективному бессознательному итальянцу. Nous allons prendre les dernières questions. Qui est-ce qui voulait parler ici? Là, au premier. Deux questions. Если вопрос шутка такой, если первые 3 месяца действительно психоанализ является эффективным, то получается нужно через 3 месяца бросать аналитику и находить следующего. Но только покупать в фирменных магазинах, конечно. И психоанализ будет все время терапевтичен. C'est très drôle comment vous interprétez ce que j'ai dit. Очень забавная интерпретация того, что я сказал. C'est les 3 premiers mois d'une analyse, ça n'existe qu'une fois. Дело в том, что первые 3 месяца анализа, они бывают только раз. Il ne suffit pas de changer d'analyse pour recommencer, pour tout recommencer. Потому что, чтобы снова начать, мало взять просто другого аналитика. Je pense que peut-être vous concevez ça comme une lune de miel. Я думаю, что это вы вроде представляете себе наподобие медового месяца. C'est ce que disait l'épouse du président de la République française. Что, собственно, говорила жена нынешнего президента Франции, Avant qu'elle se marie avec lui. прежде чем вышла за него замуж. Elle disait que, au fond, ce qui l'intéressait surtout, c'était le temps de la séduction. Что его больше всего интересовало, говорила, это время, которое ушло на то, чтобы ее соблазнить. Et donc, elle était connue pour changer assez souvent de partenaire. Потому что известно было, что он часто меняет партнера. Pour retrouver l'éblouissement des premiers moments. Чтобы каждый раз обрести новизну первого момента. Alors, il y a des patients, en effet, qui changent souvent d'analyse. Действительно, есть пациенты, которые часто аналитиков меняют. Et c'est peut-être pour retrouver quelque chose du plaisir de la première fois. Наверное, действительно, они делают это, чтобы каждый раз получить это удовольствие начинать снова.
Mais quand on reçoit un de ces patients-là, Но когда мы принимаем таких пациентов, on essaye quand même de l'arrêter. мы пытаемся их остановить. Вас послушав, возникла еще, может быть, более странная ассоциация. Но я вспомнил роман Мишеля Турнье «Пятница». И вот там есть такое описание острова, в котором живет Робинзон Крузо, где Робинзон Крузо находит такое благодатное для него место, такая огромная яма, грязи, скажем так, да, в которую он забирается и проводит там многие часы, предаваясь абсолютному почти что наслаждению. Да. У меня возникла с этим ассоциация как бы с психоанализом приблизительно, да. Вот. Я хотел бы вам задать вопрос, да, то есть либо, так сказать, в этой яме так или иначе нам суждено оставаться и предаваться этому наслаждению, либо есть какой-то выход, да, но мой вопрос касается другого. Как вы как профессионал, как вы считаете, насколько долго психоанализ еще просуществует? Не станет ли это своего рода современем, некоторой экзотикой, как кровопускание, которое лечит болезнь? Ну, большинство болезней. То есть, насколько долг век еще психоанализ может быть? C'est vrai qu'il y a, la psychanalyse est habitée par un principe de dégénérescence. C'est vrai. Это верно, что действительно в психоанализе есть этот принцип врождения, да, действует этот принцип врождения в действии. Au fond, au tout début de la psychanalyse, Скажем, когда психоанализ начинался, vous écoutiez un patient и вы выслушивали пациента, et vous l'interprétiez par le complexe d'Oedipe dont parlait mon и вы interrogateur. интерпретировали то, что он говорит, прибегая вот к понятию дипового комплекса, который вы упоминали. Vous lui disiez, monsieur, vous êtes malade parce que vous avez trop aimé votre mère. И говорили, вы больны, потому что слишком любили вашу маму. Et parce que donc vous avez craint la violence de votre père. Поэтому вы боитесь насилия со стороны отца. C'était une chose inouïe. Это было что-то неслыханное. C'était du jamais entendu. Видно, неслыханное. Oui. Aujourd'hui, les patients vous disent ça pour commencer. А сейчас пациент приходит, и вам это говорит, с этого начинаем. J'ai été trop bon. Et donc, au fond, le cours du temps a réintégré les interprétations des analystes dans le discours commun. И в конечном счете, с ходом, с течением времени, психоаналитический дискурс, он оказался реинтегрирован в нашу обычную речь, в нашу обычную литературу. Et si Freud a dû proposer plusieurs théories, ça a aussi à voir avec cette résorption des interprétations dans le discours commun. И сам тот факт, что Фрейд в течение жизни предложил несколько теорий, отчасти объясняется вот этим самым поглощением, тем, что люди вбирали в себя интерпретации данные. Сейчас обычно Il y a un caractère. Si vous n'arrivez pas à garder à l'expérience analytique un caractère de nouveauté à chaque fois,
Если вы не умеете сохранить у психоаналитической интерпретации придать ей характер новизны, d'invention, изобретения, de sur-mesure, чего-то, что выходит за рамки, pas la confection, mais comme le tailleur sur не mesure. просто совершенствование какого-то или улучшения, а Ça, l'effet analytique se dissout. то аналитический эффект, он, собственно, рассосается. Et au bout d'un siècle, en effet, quelque chose comme ça s'est passé. Действительно, в конце века что-то подобное произошло. Alors c'est allé, ceci dit, c'est une dégénérescence qui prend la forme de la multiplication de psychanalystes. Часто это вырождение психоанализа приняло форму размножения психоанализа. En France, après la Deuxième Guerre mondiale, il y avait 25 ou 30 psychanalystes. Потому что после Второй мировой войны во Франции было 25 тысяч. Maintenant, on compte 10, 5 000, 6 000, 7 000, je ne sais pas. 7 тысяч, 8 тысяч. Surtout qu'il y a les zones un peu indistinctes entre psychothérapie et Тем более, что psychanalyse. есть все-таки такие промежуточные зоны между анализом и Donc психотерапией. c'est une dégénérescence qui prend la forme de l'infection Потому что это вырождение принимает форму инфекции. ou de la prolifération cancéreuse, Своего рода раковой опухоли. qui est une forme de vie. Après. А раковая опухоль тоже форма жизни. Alors évidemment, du coup, la psychanalyse est beaucoup moins distinguée maintenant qu'avant. И одно, что школа психоанализа сейчас очень труднее, чем раньше. Font les premiers en France à avoir fait des analyses, c'était les surréalistes, Первый, кто во Франции прошел через анализ, это были сюрреалисты, les écrivains, les artistes, артисты и так далее, художники, les aristocrates. аристократы. Maintenant, c'est beaucoup plus répandu. Сейчас он гораздо больше распространился. Avant la Deuxième Guerre mondiale, Еще до Второй мировой войны le psychanalyste c'était un être spécial, bizarre. психоаналитик был персонажем таким необычным, странным. Même on le voit parfois dans les films américains de l'époque. Ну, скажем, в американских фильмах эта фигура присутствует. Le psychanalyste parle avec un accent européen Психоаналитик чаще всего говорит с европейским акцентом. et c'est un être extrêmement bizarre. И это существо такое странное. Et c'est très surprenant. J'avais comme ami un grand professeur de logique, mathématiques, У меня был друг, который был профессор математики и логики. et il n'arrivait pas à croire que la jeune fille qu'il voyait là pouvait être une psychanalyste. La gentille jeune fille Пожилой qui человек était là, даже никак не мог поверить, что вот эта вот молодая девушка, она психоаналитик. pour lui, psychanalyste, ça gardait une aura du temps passé. Для него психоаналитик сохранял эту ауру, Alors, которая была у него в прошлом. donc il y a, parce qu'aujourd'hui, et aussi grâce à Lacan, on comprend beaucoup mieux comment ça fonctionne une analyse. Сейчас, отчасти благодаря Лакану, мы зато лучше гораздо понимаем, как психоанализ работает. Et vous savez, pendant longtemps, les psychanalystes ne voulaient pas qu'on fasse des cours sur la psychanalyse ouverts au public. Очень когда-то психоаналитики не хотели, чтобы существовали курсы, которые для широкой публики. C'était interdit pour garder le savoir pour les initiés. Они хотели, чтобы знания это сохранились и посвященные. Et Lacan, en France, avait été le premier à faire des cours ouverts au public. И, собственно, Лакан был во Франции первым, кто организовал первый публичный курс. Alors, ce qui va de pair, ce qui va en même temps que l'extension, Так что наряду с расширением, вот этим распространением, en même temps que l'expansion, экспансией, il y a une certaine dilution идет своего рода размывание его, de rigueur и становится менее строгим, et de qualité. и понижается его качество. Maintenant, pour l'instant, dans toutes les sociétés développées, on a besoin de gens qui écoutent. Сейчас во всех развитых обществах существует потребность в людях, которые вас слушают. On demande des gens qui écoutent. Они требуются.
On veut les payer de moins en moins, Их платят им все меньше и меньше, mais on veut qu'ils soient de plus en plus nombreux. но их нужно все больше и больше. Alors, c'est au psychanalyste à essayer, dans ce contexte-là, de promouvoir ce qui leur paraît juste. В данном случае, в этом социальном контексте, сам родитель должен решать, как он будет добиваться того, что кажется ему правильным, делать то, поступать так, как кажется ему правильным. Oui, alors sur le roman de Michel Tournier, Что касается романа Мишеля Турге, Michel Tournier a écrit un roman post-psychanalytique, он написал постпсихоаналитический роман. je veux dire d'après la psychanalyse. О психоанализе чисто. Et c'est pourquoi son personnage de Robinson, И поэтому его персонаж Робинсон à un moment, a cette jouissance obscène avec la mère. случайно у него есть момент этого наслаждения с матерью. C'est une métaphore littéraire d'un grand concept galvaudé de la psychanalyse. Это и есть, собственно, литературная метафора гальванизированной концепции психоанализа. Oui. Là-haut. Это писала сознательное, которое частично состоит из вытесненных образных или предметных представлений. Лакан заявил красивую очень метафору, бессознательно структурирована как язык. Как это случилось? Его озарило такое понимание, что бессознательно структурирована как язык. Vous voulez tout de suite c'est des grands concepts, ça, la conscience structurée comme un langage. Это такое сложное понятие, бессознательная структура. Moi, je suis resté à la phénoménologie. Я остался здесь на уровне феноменологии. Je ne crois pas que l'on puisse dire que pour Freud, l'inconscient, c'est des images seulement. Я не думаю, что для Фрейда бессознательно это только образы. Rappelez-vous ce fameux exemple Помните знаменитый пример? je crois que c'est l'homme au loup, Я думаю, что это в Человеке-волке, qui, à un moment, devient amoureux de la gouvernante где он влюбляется в гувернантку, parce qu'elle a le nez qui brille un peu. потому что у нее там в носу что-то блестит. Et donc, le trait, avoir le nez qui brille, Поэтому вот эта черта, что-то блестящее в носу, est un petit détail qui provoque l'amour chez lui. является той маленькой деталью, которая провоцирует чувство. J'avoue que cet exemple parce que j'ai fait une fois un cours justement sur ce genre de détails-là, ceux qui provoquent l'amour. Нравится этот пример, потому что я в свое время прочитал курс на тему того, что вызывает и провоцирует любовь. Et puisque je suis en Russie, Уж поскольку я в России, je peux dire que j'avais appelé ce cours d'une expression de Nabokov, я назвал этот курс, воспользовавшись выражением Набокова, dans un de ses cours sur la littérature, в его курсе по литературе, où il parlait des divins détails. где он говорил о божественных деталях. À propos, je crois, de Madame Bovary, Мне кажется, это было по поводу мадам Бавари. où il allait jusqu'à dessiner le chignon de Madame Bovary tel que Flaubert. Он даже попытался нарисовать шиньон мадам Бавари, как Флобер его описывал. Alors, on s'aperçoit d'où vient, pourquoi est-ce que ce trait est un trait d'amour, condition d'amour, Почему эта passion, черта является условием любви пациента? parce qu'en fait,
il y a derrière une expression allemande Потому что в основе лежит вот немецкое выражение, qui est il y a Glanz auf der Nase, et qu'il y a eu une confusion entre le Glanz allemand et le Glanz en anglais, qui veut dire regard sur le nez. в основе лежит выражение «гланс аудерназ», и это «гланс» напоминает английское «гланс» взгляд. Et donc c'est ce qui était là inconscient, c'était un jeu de mots. Поскольку это C'est pas une image. бессознательное как раз является... C'est pas l'image du nez. C'est un malentendu d'une langue à l'autre. Et on trouve chez Freud beaucoup d'exemples, à chaque page des exemples sur ces jeux de langue. Как раз у Фрейда на каждой странице можно найти множество примеров этой языковой игры. L'oubli du nom dans la psychopathologie de la vie quotidienne, c'est tout fondé sur des jeux de lettres. Психопатология обыденной жизни как раз и основана вся на этом истории. Et donc, l'idée même de l'interprétation, c'est l'idée de la traduction d'un message qui révèle un sens caché, différent du sens explicite. Donc, avec l'idée de l'inconscient structuré comme un langage, Lacan a exprimé la pratique de Freud dans l'interprétation. Лакан в сущности описал ту практику, которую следует Фрейд в своих интерпретациях. Et qu'est-ce que c'est la structure de langage? Что такое структура, языковая структура? Au sens de Lacan, c'est la différence entre le signifiant et le signifié. В смысле Лакана это разница между различием между означающим и значением. C'est la structure de langage au sens de Saussure Структура языка в сосюрском смысле. Et au sens de Roman Jakobson. В смысле Романа Якобсона. Voilà. Et donc ça me paraît très proche du premier Freud. И так что эта идея Лакана, мне кажется, очень близкая именно раннему Фрейду. Interprétation en termes linguistiques. И вот Лакан просто формализовал процесс интерпретации в терминах лингвистики. Alors la dernière. Personne qui a très envie. Вам не надоело? И если возникает вот такое чувство, ну вот, что называется уже... Это? Да. Что вы делаете? Как вы приходите в себя? Это первый вопрос. Вот. И второе, является ли язык препятствием для... В каком случае язык является препятствием для психоанализа? То есть человек, приехавший в другую страну, даже если он прекрасно выучил язык этой другой страны, может ли он стать психоаналитиком в этой другой стране? Ça, il y a des Russes qui s'appellent français. Ну, конечно, есть русские у нас, которые проходят анализ на французском. Il y a des Japonais qui s'analysent en français. Японцы. Il y a aussi des Argentins qui s'analysent en espagnol à Paris, parce que je connais l'espagnol. Аргентинцы, которые проходят у меня анализ на испанском, потому что я знаю испанский. Ou des Américains qui s'analysent avec moi en anglais, parce que je connais assez l'anglais pour ça. Которые проходят у меня анализ на английском, потому что я английский знаю. Mais évidemment, c'est des facteurs particuliers. Но с другой стороны, это, конечно, особый фактор такой. Je me souviens qu'avec un patient japonais, Я помню, что однажды с японским пациентом ça avait été quand même très difficile de viser la langue originaire à partir de ce qu'il me disait en français. Что мне очень трудно было отправить из-за того, что он говорил по-французски, как-то представить себе, что... Mais ça m'arrivait de temps en temps
de l'arrêter sur un mot И мне приходилось français, не останавливать на том или ином французском слове, de lui demander de m'écrire le caractère просить japonais его, чтобы он написал это на своей японской грамоте, et de lui demander alors qu'est-ce qu'il pensait à ce moment-là, и pour retrouver quelque chose просить его, чтобы он рассказал, что он в этот момент думает, чтобы примерно почувствовать, что это у него связано с этим. Ça n'est pas l'idéal. Это не идеальный, конечно, способ De toute коммуницировать, façon, il n'y a pas eu un Freud pour chaque langue. потому что, в конце концов, Фрейда на каждом языке не было. Il y a eu un Freud en allemand. Был Фрейд немецкий. C'était la première fois, il y avait une seule première fois. Это первый раз бывает только раз. C'est pas comme notre collègue qui a des premières fois pour chaque analyse. Не то, о чем мы говорили. Каждый раз начинаем с каждого Donc, этим снова. on est dans cette. Alors, vous me demandez qu'est-ce que je fais quand je suis fed up de la pratique. Да, что я делаю, меня спросили, когда я уже не могу больше. Когда мне это надоедает. Personne ne m'a jamais posé la question. Никто мне никогда не спрашивал это. Alors, je vais vous dire, je vais associer librement. Я свободно ассоциирую. La première chose qui me vient à l'esprit, Первое, что приходит мне в голову, c'est que en avoir par-dessus la tête, être fed up, что вот такое состояние ça m'arrivait au début de ma pratique. пресыщения как раз случалось у меня в начале моей практики. Quand j'avais 5 ou 6 patients. Когда у меня было всего-то там каких-нибудь 5-6 пациентов. Et là, je me souviens du choc que ça a été de passer de l'autre côté. Вот, и мне помню шок, который испытывал, когда со мной это случилось. D'avoir été patient pendant des années et de me mettre à écouter des gens. J'ai été patient pendant des années et un jour je me suis mis à écouter les gens. Когда я был сам пациент долгое время, и вот так тут вдруг мне самому приходилось. Alors chez moi c'était très marqué, cette différence. Это было для меня различие очень такое, граница важное. Parce que ma formation était celle de philosophe. Потому что я по образованию философ. Donc je ne recevais pas de patients. Поэтому я не принимал сначала пациентов. Et je ne savais même pas ce que c'était que de recevoir de l'argent comme un professionnel, en libéral. Я даже плохо себе представлял, что значит вот так получать деньги. Je connaissais l'argent qu'on touche de l'État comme professeur. Я привык получать деньги, зарплату. Et donc, à un moment, j'ai accepté un premier patient. Вот наступил момент, когда я, собственно, принял первого пациента. Je ne voulais pas au début. Знаете, мне не хотелось сначала. Simplement, c'était une jeune femme très insistante, Это была очень настойчивая молодая дама, comme vous, à poser des questions, qui m'a demandé une fois, deux fois. Et à la fin, она меня спрашивала, il est temps d'être psychanalyste. которая меня досаждала своими вопросами. Maintenant, pour ceux qui sont psychologues avant, c'est très différent. Ils commencent à écouter les gens tout de suite. А для тех, кто получил образование психологическое, это проходит как-то по-другому, потому что они сразу, они все медики, и они легко начинают выслушивать людей. Mais quand on est vraiment pris dans la philosophie et dans le discours universitaire, Но если человек, как я, он погружен в такой философский университетский дискурс, recevoir et écouter, c'est un autre monde. принимать человека и выслушивать его, это вы попадаете в другой мир. Et en effet, les 2 premières années, avec peu de patients, Первые 2 года, как раз у меня очень мало было пациентов. j'étais, là je peux dire j'ai été fed up. J'ai commencé Я comme ça. действительно не чувствовал такое, Et что очень много посещений. ce dont je me suis aperçu après, c'était la thérapeutique que j'employais. Но потом я понял, что Je me suis rendu compte que je me mettais à écouter beaucoup plus de musique. я понял, чем я от этого делаю лечусь. Я понял, что я начал слушать все больше музыки. Avec les fonds, ça m'a commencé à me rapporter de l'argent par rapport à ce que je gagnais comme professeur. У меня деньги появились, когда я начал думать. Au fond, la première chose que j'ai achetée, c'est une chaîne musicale. И первое, Plus belle.
купил это музыкальный аппаратур. J'ai commencé à écouter Начал слушать. beaucoup plus de disques, Гораздо больше. comme pour me nettoyer l'oreille. Чтобы как бы очистить слух. À un moment, ça me prenait. Je restais la nuit à écouter. Иногда целыми ночами сидел. Donc, en effet, il y a eu le phénomène. Mais maintenant, je ne suis pas fed-up. То, что было сделано, Чуть сейчас поэтому самое beaucoup просто plus вырастить de нового patients. пациента гораздо больше, но не устаешь. J'ai arrêté de recevoir le samedi dimanche. Avant, je recevais aussi le samedi matin. Я когда-то еще и в субботу принимал, сейчас я субботу и воскресенье не принимаю. Et je n'ai plus du tout les sentiments comme enfant. Вот, но эти чувства, которые испытываю, тогда у меня больше не возвращаются. Ça vous donne de l'espoir. Так что есть надежда. Bien, je crois qu'il faut que nous arrêtions, il y a de nous éduquer. Я думаю, что пора на этом остановиться. Les questions demain, puisque Потому что demain, задача vendredi à 16h à l'université de philosophie, в 4 часа на философском факультете sur le thème de l'homme à la femme, 2 points, qu'est-ce que la jouissance? на тему от мужчин и женщин, что такое наслаждение. Samedi à 16h à l'université de И philologie, в субботу на факультете филологическом будет 16h à 4h. тоже 4 часа 4 heures de l'individu à la société, qu'est-ce que le pouvoir? Потом, что такое власть. Eh bien, vous retrouverez le goût de transmettre la psychanalyse que j'ai fait passer. Donc à demain et à samedi. Хорошо, можете Merci. Donc, pour les transcriptions, je vous rappelle que les enregistrements sont à titre privé, il ne peut pas y avoir de transcription.